Давайте второе упражнение покажу. То, что связано со специализированным упражнением. Если я показал полное дыхание, йоговское, как называемое, то давайте еще раз 5 раз попробуем такое упражнение, как второе упражнение. Да, оно как раз вот второе упражнение, оно специально уже как бы построено на том, чтобы увеличивать, естественно, количество углекислого газа в крови. Да. Ну, давайте это упражнение. Оно рекомендуется тем, у кого слабая легочная система, у кого кровеносная система тоже не в порядке. Это вы все про нас. Да, особенно с возрастом, конечно, увеличивается недуги, увеличиваются те особенности цивилизованного человека, которые не дают ему нормально. Ну, упражнение давайте теперь. Упражнение такое. Если при полном дыхании важно просто делать долгий медленный вдох и выдох, и тихий, и долгий медленный вдох, выдох, то же самое тихий и спокойный, то во втором упражнении делается вдох естественный. Так же, как и при полном дыхании, начиная с животом, то есть выпячивается живот, вдох, делайте вдох. Но желательно этот вдох делать либо под счет, когда вы считаете 1, 2, 3, 4, 5, либо этот счет должен по секундам смотреть по часам, либо этот счет должен соответствовать ритму вашего сердца. Самое лучшее, когда вы вдох и выдох соотносите с ритмом своего сердца. Поэтому можно просто вот нащупать пульс. Пульс, так. Нащупать пульс и делать вдох. Делать вдох, допустим, на 4, на 5, ну, давайте так, на 4 удара сердца делаем вдох. Сделали вдох. Потом абсолютно небольшая задержка, и потом выдох делается в 2 раза дольше. То есть, если мы на 4 раза вдыхали, то на 8 будет выдох. Потом небольшая задержка на 4. 1, 2, 3, 4. Вдох. 1, 2, 3, 4. Небольшая задержка. Выдох. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Если у вас уже на задержку после выдоха не хватает, вам не хватает как бы возможности и хочется вдохнуть, не делайте задержку после выдоха. Но главное, чтобы выдох был в 2 раза дольше, чем вдох. То есть выдох в 2 раза дольше должен идти, чем вдох. На 4 вдох, на 8 выдох. Да, на 8. На 4 вдох, на 8 выдох. И задержки еще быть. Пока без задержки. Ну, пока без задержки. Пока без задержки. Потом, когда вы немножко привыкнет ваше тело к такого рода вот упражнениям, тогда вы после выдоха на 8 раз вы можете еще какое-то время делать задержку, но обязательно после выдоха. После выдоха намного есть возможность еще делать задержку после вдоха. Но это делается тогда, когда у вас нормальное сердце, нормальные легкие. А вот после выдоха это рекомендуется всем, у кого ослаблена дыхательная система, у кого сложная сердечная. Так, еще раз. На 4 вдох. На 4. На 8 медленный выдох. В отношении ритма, уважаемые зрители, может сам проконтролировать, какой ритм вам более удобен. Я вам сказал на 4 вдох, на 4 ритма сердца вдох, на 8 выдох. Опять на 4 вдох, на 8 выдох. Если вам некомфортно, какой-то дискомфорт, попробуйте так, поэкспериментировать. Вдох делайте на 3 удара сердечного сокращения, на удары сердца. На 6 делайте выдох. То есть соотношение все время должно быть одинаковым, а длина вдоха и длина выдоха может быть больше. Либо это на 3 сердечных сокращения, либо на 4, может быть даже на 5. Ну покажите давайте еще раз, попробуем. Александр Ильич. Давайте. Вдох. Я считаю. 1, 2, 3, 4, вдох. Выдох опять. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Если еще раз вам некомфортно, начинаете задыхаться, Комфортно. Сделайте на 3. Мне нравится на 4. Давайте попробуем на 3. Нет, давайте на 4. Хорошо. Вдох. Раз. Выдох. 2 раза дольше. Прикройте глаза. Не забывайте, что позвоночник должен быть абсолютно прямым. Еще раз вдох. Достаточно. Александр Леонидович, Вот сейчас, что я увидел и услышал, когда вы исполняете эти... я шумно дышала, дышите. подхрюкивала. И быстро. И быстро, да. Все-таки. А быстро, наверное, потому что высокий пульс. Да. Ну, волнение определенное, да. Когда... У меня очень низкий вообще, пульс. дыхательное упражнение нужно делать в очень спокойной обстановке. Под музыку можно? Нет, музыки нежелательно. Просто вот успокойте себя, прикройте глаза. И подышите. Руки на Колени. коленях, да, и спокойно дышите. Сначала делайте полное дыхание, 5 циклов, как вы сказали, полное дыхание, то есть вдох очень медленно и очень медленный выдох. Потом второй комплекс можете сразу сделать. Еще раз, уже 5 циклов делайте вдох и выдох 2 раза. Ну, время нашей передачи истекло, к сожалению. Понятно, к сожалению, Она у нас да. уже пятая. Так что из цикла «Помоги себе сам» у камина с Александром Леонидовичем Кухлинским, замечательным опытным адвокатом и мастером йоги мы с вами встретимся еще не раз, дорогие телезрители. А на этом всего доброго. До свидания, Александр дорогие Леонидович. зрители. До встречи. До свидания.